Привет, друзья! С вами, как всегда, Город Мастеров. И сегодняшнее видео мы посвящаем камину. Объект мы сдавали несколько месяцев назад, работы уже на нем закончены. И сейчас хотели бы осветить момент сборки. Это был портал из мрамора крема Марфил в квартире. Это был не настоящий камин, это был биокамин, который подключается к розетке, и просто работает как обогреватель. Тем не менее, задача стояла сделать портал. Работали по проекту дизайнера. Максимально процентов на 95 мы смогли приблизиться к тому, что клиент и дизайнер хотели увидеть, потому что 100%, конечно, задача невыполнимая. Максимально все детали склеивались, собирались в цеху для того, чтобы на объекте проводить, то есть в этом плане как можно меньше работы и собирать уже большие, хорошие детали, которые бы создавали нашу общую композицию. Мы попытались давать какие-то комментарии, находясь на объекте, но, к сожалению, обстановка этого практически не позволяла, поэтому весь этап можно будет посмотреть в таком небольшом формате видео и что из этого, собственно говоря, получилось. Поэтому переходим к просмотру. Две колонны с канилюрами, по 4 штуки на каждой. Они склеены сразу полностью для того, чтобы облегчить монтаж на объекте. Колонны развернутые, поэтому в эту сторону, и в эту сторону у нас идут такие углы. В задней части все это проклеено упорами для того, чтобы укрепить. И ничего не сложилось по месту. Или пока везем. Здесь у нас одна из полок с фигурной кромкой. Это полка, это тоже верхняя полка с такими элементами. Все это делалось вручную. Что касается этих элементов. Все детали, как видим, то есть они развернуты. Сама топка электрическая. У нас есть основание, которое сделано под наш подиум. Для того, чтобы подиум просто одеть сверху. И все это стояло надежно. Сделано это еще для того, чтобы приподнять подиум, и чтобы он стоял у нас, получается, на паркетная доска это, да. А дальше уже камин пойдет наверх. У нас есть такая особенность, то что топка сама по себе неровная, то есть у нее нет углов в 90 градусов, поэтому здесь появляется щель, которая уходит на нет. С этой стороны у нас щель в середине,
а сверху и снизу практически вплотную. Здесь оставили зазор специально для того, чтобы мог циркулировать воздух. Вот, и задача следующая. Получается, что необходимо эти щели прикрыть. Несмотря на то, что как бы все темного черного цвета, и если смотреть вообще издалека, то тут даже непонятно то, что имеются какие-то щели. Но клиент выразил такое пожелание, как бы мы к нему не можем не прислушаться. Вот, поэтому были сделаны две небольшие накладки в виде багета или плинтуса, можно называть их как угодно. Вот, и мы их сейчас будем на эти места приклеивать, чтобы закрыть как раз вот эти вот неприятные зазоры. Сделаны они, конечно же, не из мрамора, потому что мрамор толщину в несколько миллиметров, можно сказать, что не выдерживает, а рассыпается. Вот, а нам надо было как раз сделать что-то красивое, декоративное, тоненькое, вот, и такое легкое. Поэтому сделали мы их из агломерата. Хорошо, что у одного из производителей есть как бы серия, ну или марка, так скажем, которая очень близко по цвету перекликается именно с этим камнем. Вот, нам повезло, что у нас был на остатках, и мы решили как бы обыграть все это дело вот таким образом. Поэтому сейчас покажем, что из этого получается. Вот здесь попутно у нас идет проклейка всех стыков, вот, для того, чтобы ничего не осталось незамечено. И вот это вот все, что у нас здесь есть, можно было промазать аккуратно. Для этого, соответственно, то есть берем малярный скотч и заклеиваем камень для того, чтобы не залезать на него и как бы не делать себе двойную работу. Верхняя полка у нас из двух камней, ну, скажем так, из двух толщин камней. Верхняя у нас это 3, нижняя это 2 сантиметра. Соответственно, путем нехитрых вычислений понимаем, что в общем получается 5. Как бы все вот эти элементы, они исполнялись вручную. Два брата за работой. В детстве дрались, теперь вместе работают, да? Ну и сейчас тоже бывает дерутся. Вот так по одному торцу вот проклеиваем для того, чтобы плинтус этот не приклеился у нас к топке, а только приклеивался к камню. Ну, собственно говоря, на этом все. Спасибо, что досмотрели до конца. Вот, будем продолжать радовать вас новыми видосиками. Если появились какие-то пожелания, комментарии или советы, оставляйте их. Будем рады почитать. Ну и, разумеется, ответить. Всем счастливо!